Познакомились мы в 2009 году. Это было 9 мая. Я приехал в Мегу купить для родителей мебель, делал им ремонт. Я работала в этот день. Я в то время работала в магазине у тети, у своей там знакомой. Так получилось, что в какой-то момент просто решил зайти посмотреть джинсы. 9 мая, как обычно, вышла на работу. Я работала там в выходные, праздники и так далее. Пришел Марат в магазин. Увидел симпатичную девушку. Она разбирала там всякие джинсы, раскладывала по полкам. Сначала с ним работала моя коллега-девочка, потом куда-то коллега моя делась, вышла куда-то. И тут подвернулся момент позвать девушку, которая раскладывала джинсы по полкам. Я, как обычно, подошла, говорю, так и так, чего подсказать, чего помочь. Он там выбирал каких-то джинс, ушел в примерочную. Я вернулась опять к кассе. Я позвал ее, она подошла. Он такой выходит в джинсах, такой весь довольный. Тогда я решил идти в банк, так как девушка понравилась. И спросил, в каких приходить на свидание, когда не джинсы. На что она покраснела, отвернулась, чуть там потом повернулась и сказала, что... вот ты в этих. И убежала. Стою, горать сюда, что-то дальше на кассе там делаю. Он приходит с огромной этой пачкой джинс, которую он мерил. Такой говорит, я беру все. Я ни разу их не одел, только на свидание. В итоге все, он купил джинсы, расплатился и говорит, девушка, может быть, вы мне там телефончик свой оставите? Что она опять покраснела, сказала, что номер телефона я не знаю, хотя на самом деле уже видел, что она уже начала писать его на чеке с другой стороны. А со мной часто на работе знакомились, поэтому я как-то уже автоматом чисто начала писать на чеке номер телефона. Это выглядело очень забавно. Такой улыбчивый, смешной. Думаю, ладно, если там позвонишь, встретимся. В итоге там прошел день. В этот же вечер я ей позвонил. Предложил встретиться. А у нас там такая фигня произошла на работе. У нас отключили во всей Меге свет, и света не было, и мы не могли закрыть магазины. Я, конечно, так сразу не поверил. Я говорю, не веришь, твое дело. В итоге все, мы попрощались. Я думаю, наверное, не буду звонить больше. На следующий день опять позвонил, опять у него какие-то там проблемы были. В итоге наступает 12 число, или 11 вечера, мы, по-моему, с ним созвонились. Позвонила еще 4-й раз, и она сказала, что она ждет, когда меня после работы, чтобы я за ней заехал. Он приехал за мной в Мегу. Я приехал к ней с красивым огромным букетом роз. А мне на первых свиданиях никто вообще цветы не дарил, поэтому для меня это было прям вау, ничего себе, прям как в кино. Села в машину, мы с ним поехали по кольцу куда-то за город. Она сидела в телефоне, каждую секунду переписывалась, как я понял, уже потом с подругами, рассказывала, что мы делаем на данный момент. Я пытался с ней поговорить, на что она там что-нибудь мне ответит мимолетно, и опять сидит в телефоне. Ехали в машине по Кольцевой, уже выехали, там ближе к Приморскому шоссе. А я еще тогда, мне там еще 18 лет было, я еще даже что такое кольцо, я даже вообще не имела представления. Видела, как там кольцо, какая-то дорога, это большая, вся эта новая. Когда она увидела, что по бокам чистый лес и нет даже домов, она начала там спрашивать, куда мы едем, что такое. Я начал пугать, что едем в лес. На что она сказала, нет, в лес я не поеду. Это выглядело очень смешно, потому что, в принципе, останавливать ей было там негде, и уйти ей было тоже некуда уже. После, чего, конечно, я ее успокоил, что нет, мы едем покушать. В итоге мы приезжаем на Финский залив, в его любимый ресторан в Макрель. Он там чуть ли не каждый день там ужинал, и он меня туда привез показать. Я даже уже помню свой столик, когда сейчас иногда периодически туда приезжаем, именно за этот столик садимся, где у нас первое свидание было. Посидели с ним, пообщались. Мало она разговаривала, она пыталась так однофразно отвечать. Такой он прикольный, свободный в общении был, меня так все удивил, он такой весь ха-ха, что-то там шуточки какие-то. Постоянно, чтобы я там не задал, я там не пытался развеселить, растянуть разговор. Сидишь, стесняешься. Мы же девочки все, господи, в телефоне, там, с подружками, что, как свидание? Однофразно отвечала и постоянно опять сидела в телефоне. Сейчас, конечно, она это отвергает, говорит, что такого не было, но это сам факт. Обратно мы ехали, там тоже часов 9, наверное, может быть, 10 было. Я маме не сказала, что я поехала вообще с каким-то незнакомым мужчиной куда-то на свидание. Сказала, что там, с другом с каким-то. Так прошло наше первое свидание.
Ну и все, я вернулась домой такая счастливая, с букетом. Дальше, соответственно, уже пошло, все, уже начались звонки каждый день, уже начали встречаться каждый день. И, по-моему, мы уже с ним даже не расставались на какое-то долгое время, то есть мы вот с ним каждый день встречались, там, либо я после работы встречалась с ним, либо в выходные дни. Может быть, месяц спустя, может быть, полмесяца даже, наверное, спустя, я решил, что пора нам отдохнуть в Турции. Я такая думаю, ехать, не ехать, думаю, страшно. Ну, вроде мы так с ним каждый день виделись, уже так вроде немножко узнали друг друга, и доверие какое-то он к себе такое сразу вот у него. Ну вот хочется человеку доверять, он прям открытый настолько и добрый, глаза добрые очень у него. Она, конечно же, согласилась, но он сказал, что мне надо спросить у мамы. Мама вроде как тоже отпустила, с мамой я еще не знаком был. Отпрашивала у него маму в тот же день, когда мы улетали. У меня не было на руках ни путевки, ни билетов, ничего, потому что мы ехали через Москву, путевки все были в Москве. И вот вечером он приехал за мной, и мама такая, ну я типа выйду, посмотрю хотя бы, что с кем ты там летишь, чтобы я знала, сейчас паспортные данные перепишу, чтобы я все в курсе была. Вот. Тут выходит ее мама. И строгим голосом таким говорит: здравствуйте, я Елена. Марат такой, Марат у меня весь такой, как клоунесса, он такой со всеми смеется, то есть вообще простой. Я, говорит, вот еду в Турцию с вашей Катей. Она меня спросила, где путевки, вообще где билеты, где путевки. Я сказал, что ничего нет, и все в Москве. Он говорит, как ничего нет? Мама запаниковала. Я сказал, что все в Москве, и здесь, конечно же, у меня на руках ничего нет. Сейчас мы едем на вокзал, покупаем билеты, потом едем в Москву, а оттуда уже летим. Как-то доверие, так немножко, и она отпустила. Вот так вот это было. На самом деле, оказалось, что она на тот момент просто строила себя грозного генерала. Она достаточно добрый человек и душевный, поэтому... На первый взгляд, конечно, мне немножко было страшно. Знакомство было веселое. В итоге вот мы улетели в Турцию, он меня весь в самолете пугал меня все время, что меня продаст в рабство. В Турции, значит, у нас было полное веселье, загорали, веселились, купались. В какой-то день мы поехали в центр Алании. И поехали достаточно поздно, 6 часов бродили там по магазинам. Ну и так загулялись, что уже поздно было, и все магазины закрылись. Захотелось покушать, уже темно, искать, где есть еда. Шли, по дороге увидели Макдональдс. Турецкий. Он сказал, что он везде пробует Макдональдс, он у меня любитель покушать вкусно. Вот, зашли в Макдональдс, там заказали еду. И у кассира не было сдачи дать ему там со $100, по-моему. Попросили, разменять. Он такой, стой здесь в Макдональдсе, типа, я сейчас приду. И получилось так, что я обошел очень много магазинов, время оно быстро летит. Я в один магазин зашел, там не разменяли, в другой зашел, там не разменяли, а так как все закрыты уже практически, я там по всей улице бегаю, меняю деньги. Меня заберет. Все, у меня сердце уже выпрыгивает, я думаю, ну все, ушел, а у меня ни телефона с собой, ни денег, я стою одна в Макдональдсе, что делать, вообще непонятно. В какой-то момент просто я там перехожу дорогу, захожу в магазин, там мне начинает наконец-то менять, и приходит Катя, а я смотрю, на время прошло уже там 40 минут, после того, как я ушел. С такими глазами увидел меня, такой, ты чего? Там же по Турции вообще ходить особо нельзя одним девочкам. Говорит, типа, я уже испугалась, что ты меня бросила, что меня сейчас кто-нибудь приедет, заберет. Я, говорю, с тобой пришла. Хотя от Макдональдса, куда она дошла, это было очень далеко, там 3 перекрестка как минимум, и, действительно было темно очень, и на улице пусто, никого нет. Поэтому вот такая достаточно веселая история случилась. Вернулись довольные, счастливые. На роликах, мы катались на роликах, да, но просто я на роликах катаюсь не совсем долго. Вот, у меня я долго не могу, у меня плоскостопие. Да, мы катались, она меня, по крайней мере, поставила на ролики. Поставила на ролики, да, она меня первый раз. Как я до этого катался, но плохо. С ней стало лучше кататься. Был такой момент, но он не упал, он просто ехал очень быстро, там как-то горочки же вот эти в ЦПК есть. И он как-то вниз так катился, и в итоге он просто не знал, как затормозить ему, и он просто побежал по траве. То есть он вылетел на этих роликах, и просто, чтобы затормозить, просто побежал по траве. Было смешно. Сделал предложение мне 6 октября 2014
Я как-то уже, на самом деле, мы уже 6 лет вместе, вот у нас в мае было 6 лет. А на самом деле я уже думала, что он мне не сделает предложение. Потому что что-то я все там с ним разговаривала, там через 2 года, через 3, и он что-то как-то, он у меня просто уже был женат, и для него это видно как-то немножко по-другому. Мы поехали с ним в «Пряности и радости» на Петроградке в 24 часа. Приехали туда, сели с ним, там заказали что-то покушать, взяли кальян. Ну, я поворачиваю голову назад, а у меня так подушечка рядом лежала сзади меня, и я смотрю, на подушке лежит коробочка, такая красненькая, с бантиком Cartier. Такой встает, садится на коленку, ну, ко мне подходит, он сидел напротив меня, встает на коленку, открывает коробочку, такой, типа, ты выйдешь за меня замуж. И я чувствую, все, у меня уже слезы, и он садится на место, одевает мне колечко. Ой, короче, момент такой милый. Совместный план на будущее. Завести маленьких детишек. Маленькую Катюху или маленького Маратика. Пора. Уже хочется детей. И уже Марик, нам пора бы уже лялю какую-нибудь, мальчика или девочку. Марат хочет мальчика. Он у меня бывший борец, поэтому он сказал, мы будем борца растить. Вот, а я больше хочу девочку, поэтому типа, хвостики, все дела, платьица. Ну, это главный план, на самом деле, который у нас есть, и мы собираемся его воплотить в жизнь. Ну как, жить долго и счастливо, как еще по-другому. Сказать, что я его очень сильно люблю. И это действительно какая-то судьба, что я встретил этого человека. Потому что она изменила мою жизнь целиком. Я знаю, я в нем уверена на 100%, он у меня вообще лучший мужчина на свете. После того, как я начал общаться с ней, жизнь как-то приукрасилась и стала совсем прям яркая, цветная. Добрый и такой оберегает от всякой ерунды, такой как ангел-хранитель.